прыгать, ясно? У нас все вживую. Ничего себе! Вот это да! А кто рассказывать будет? Ну что, это наш вертеп. Давай, рассказывай. Вот он наш маленький ангел. Катюша, давай рассказывай что-нибудь. Нет, рассказывай стихотворение. Иди туда. Песенку, давай, давай. Давай, 3, 4. Рождество Христово, Ангел прилетел, он летел по небу, людям песню пел. Вы люди, ликуйте все дни, торжествуйте дни Христова Рождество. Вы люди, ликуйте все дни, торжествуйте дни Христова Рождество. Вот это да, вот это пробовал. Настоящий. Там все по-настоящему. Я поражал просто. Замечательно. у нас даже малютка есть. Да. Даже маленький есть. Даже маленький классный. Ангел замечательный. Ну что, спасибо вам огромное, подняли настроение. Вот рядом туалет. Спасибо, мне пора. Спасибо, мне пора. Обед был вкусен. Спасибо. Огромное спасибо, все. Хорошего теплого часа, да? Спасибо. 5 часов ярмарка. Побольше сладостей. И на Небо ангел нам спустился и сказал, Христос родился. Мы пошли Христоса лаять, вас с праздничком поздравить. Молодец! Молодец, Миш, аж вспотел, бедный. теперь подарок. Давай, а чё ж. Подарочек один. Заработал, да? Прям Ну давайте следующий. И в коленке сразу. Мишаня, у тебя там что? у него там... Ямка, что ли, какая-то? Мешочек у него. Ты только не потеряй, не раздави, а то на коленке сейчас будешь ползать, и все. Надо их кушать. Там у него коленные чашечки. Находилась вот это? Нет. Ищи, я заберу. Давай. Ну давай. Ангел к нам спустился и сказал, Христос родился. Мы пришли Христа прославить, прославить его праздничка, поздравить. Молодцы. Рождеством. А ты пока еще так не умеешь. Кто там? Двое же рассказывали, да? Не умеешь, как все ж. С неба ангел к нам спустился и сказал, Христос родился. Мы пришли Христа прославить и вас с праздничком поздравить, с Рождеством. Молодцы. Рождеством, все. Все, Максим, что Макс сейчас был? С неба ангел к нам спустился и сказал, Тебе Христово Рождество. Ура! с Рождеством. Рождество. Спасибо. А можно с Машей поиграть? Так. Маша, спасибо. С кем? Маша, спасибо. Моей Машей? Машу. Да, еще не родилась. Ликуйте все днесь, торжествуйте днесь Христова Рождество. Вы люди, ликуйте все днесь, торжествуйте днесь Христова Рождество. Рождество. Так, сердечко. Спасибо. Я с вами шучу. Нет. С неба. С неба ангел учился и сказал, что родился. Давай с тобой песню. Мы пришли. Мы пришли. Христа. Христа родился. Прославить. Вас с песней и вас с праздничком поздравить. Спасибо. Пожалуйста. Ну, хор Пятницкого. И сказал, Христос родился, мы пришли Христа прославить. Еще С неба ангел нас. Не, вы давайте песню пейте все. Мы его Я не знаю песню. Рождество Христово, ангел прилетел, он летел по небу, людям песни пел. Вы люди, ликуйте все днесь, торжествуйте днесь Христово Рождество. Вы люди, ликуйте
торжествуйте все дни, торжествуйте дни Христова Рождество. Молодцы. Рождество. 4. Тонкий месяц, снег идет, купола с крестами, так и как. 4. Кажется, вот-вот понесутся сани, ждешь и веришь в волшебство, кажется все новым. Так бывает в Рождество, с Рождеством Христовым. Молодцы. Рождеством Христовым. Я уж не знаю, что нам тут выискивать. Вот эти копать им дать. Чекопайте. Вот эти чекопайте не дайте. Спасибо большое. А куда они все делать? Катя, а ты что-нибудь выучила? Новое?